Утро выходного дня в Германии началось с прогулки по лесу, пробежка среди деревьев, горячий чай из термоса и наслаждение природой. И все это всего в 10 минутах езды от дома. Вернувшись, я решил приготовить сырники. Взял творог из русского магазина, добавил желток, вот такой вот заменитель сахара и ванилин. Сформировал сначала шарики, потом сразу сами сырники и обжарил их. Часть в аэрогриле, часть на сковородке. Результат – вкуснейшие сырники с румяной корочкой. Подписывайся, чтобы не пропустить новые рецепты и моменты моей жизни в Германии.